1977 году два космических аппарата покинули Землю и отправились в бесконечный полет. Их назвали Voyager-1 и Voyager-2. С тех пор произошло много событий. Родились мы, родились наши родители, ученые изобрели Windows и Bluetooth. Появился Гарри Поттер и время приключений. Произошла авария в Чернобыле и цунами в Индийском океане. А эти два аппарата продолжают лететь сквозь бесконечность. Ну а прежде чем начать, мне бы хотелось рассказать о очень удобном сервисе заказа такси. Яндекс... Стоп. Нам за эту рекламу никто не заплатит. У тебя просто красивая толстовка. Ну да, только это сестры. Если в Voyager полетел 30-летний космонавт, то сейчас ему был бы 71 год. Оба аппарата уже покинули Солнечную систему и вышли в межзвездное пространство. Зонды сейчас находятся так далеко, что сигнал от них идет до Земли 17 часов. Расстояние до Voyager 1 почти 21 миллиард километров, а до Voyager 2 – 18 миллиардов. Чтобы двигаться в космосе, оба аппарата используют особое топливо – плутоний-238. Voyager завершат свою миссию, когда генераторы потеряют свою мощность. После этого два зонда будут бесконечно дрейфовать в открытом космосе, если не разобьются или если на них не наткнутся инопланетяне. Ведь для них на Voyager'ах приготовлен подарочек. К корпусу зондов прикреплены золотые пластинки с посланием для инопланетян от жителей Земли. Обе пластинки лежат в защитной алюминиевой оболочке. В комплекте есть инструкция, написанная на языке символов. Она объясняет не только принцип работы дисков, но и рассказывает о происхождении зондов. Итак, прямо сейчас сделайте себе чай, садитесь поудобнее в кресло и слушайте. Где-то в 20 миллиардах километрах от Земли может звучать именно это. Карл Саган и все, кто был задействован в создании пластинок, решили передать инопланетным цивилизациям звуки Земли. Плейлист начинался с музыки сфер, созданной на основе уравнений, которые немецкий астроном Иоганн Кеплер описал еще в XVI веке. Ученый рассчитал математические соотношения движения планет и увязал их с музыкальными интервалами. На дисках записаны звуки вулканов, землетрясений, гроз, бурлящих грязевых бассейнов, ветра, дождя, прибоя. Дальше идут звуки живых существ, треск сверчков, кваканье лягушки, пение птиц, вой волков, а также шаги, сердцебиение, смех людей и звук поцелуя. Есть даже электроэнцефалограмма. Кроме естественных звуков на дисках, запечатлена деятельность людей. Инопланетяне могут услышать движение поезда или автобуса, полет истребителя и старт ракеты. С помощью азбуки Морзе другим цивилизациям записали сообщения per aspera et astra, то есть через тернии к звездам. Все 115 фотографий выбраны не случайно. Они несут информацию о планете Земля и о ее обитателях. На снимках быт людей, природа и животные, а также памятники культуры. Кроме фотографий, на пластинках есть снимки солнечного спектра, схемы анатомии человека, земного шара, а также химические составы и математические уравнения. На некоторых снимках указана дополнительная информация, например, масштаб, вес и рост. Для Voyager записали приветствия на 55 языках, включая в себя русский, украинский и 7 древних.
НАСА опубликовала все тексты приветствий и имена людей, которые их озвучивали. Большинство из них работали в Корнеллском университете. Участникам сказали, что это должно быть приветствие, но придумать его они должны были сами. В итоге на русском языке прозвучала фраза «Здравствуйте, приветствую вас», а на английском «Привет от детей планеты Земля». Здравствуйте, приветствую вас. अस्सलाम वालेकुम। हम ज़मीन के रहने वालों की तरफ से आपको खुश आमदीद कहते हैं। Silema hemen. Sayın Türkçe bilen arkadaşlarımız, sabah şeriflerinize hayırlı olsun. Բոլոր անոնց, որ գտնվին եզերքի մի կամազություններեն անտին, ողջույններ։ Siyanibingelela maqhawe, siniphisa inkonzo ende. Konnichiwa, o genki desu ka? Želimo vam sve najlepše sa naše planete. تحياتنا للأصدقاء في النجوم يا ليت يجمعنا الزمان. Hello from the children of planet Earth. Adanesh lushulmu. Kai patematna, pitapas, maitapas, rimapayas, runasimit. Herzliche Grüße an alle. Üdvözletet küldünk magyar nyelven minden békét szerető lénynek a világegyetemen. Chân thành gửi tới các bạn lời chào thân hữu. Hälsningar från en dataprogrammerare i den lilla universitetsstaden Esaka på planeten Jorden. 各位好嘛，祝各位平安健康快樂。 Ria Dumelisa Marena. Salvete quicumque estis, bonam erga vos voluntatem habemus, et pacem per astra ferimus. 안녕하세요. Mae Laknya. Ashuli. А теперь представьте, что планета Земля когда-нибудь погибнет. Например, из-за метеорита. Представьте, что исчезнут все книги в библиотеках, исчезнет интернет и YouTube, исчезнут все фотографии из Инстаграма, исчезнут музеи и памятники. Все, что создавало человечество на протяжении нескольких тысяч лет, просто пропадет. Но даже в этом случае останется наш маленький след во Вселенной, и это будут вояджеры. А если они просто разобьются об какую-нибудь планету? Ну опять ты все испортила. Такой лирический был момент. Ой, я так волнуюсь. Хотя ладно, давайте начнем. Сегодня я буду записывать послание инопланетянам. Спустя 41 год появилось много чего нового. Например, Инстаграм. А знаете, для чего он нужен? Чтобы все оставшееся время сидеть в нем. И больше ничего. А еще изобрели проектор. Вон он. Это очень важная вещь. Если его подключить к компьютеру, тогда он заработает. И здесь появится картинка. Только у нас временно он не работает. Вот поэтому мы печатаем картинки. За эти 40 лет появились гайды, туториалы, лайфхаки. Если вы не знаете, как починить корабль или взорвать целую планету, то прилетайте к нам, смотрите YouTube. У нас там все есть. Все.